Всем привет! Это видео про автомобиль Volkswagen Polo Sedan, комплектации Trendline, конца 2013 года выпуска. И история этого автомобиля такая. В общем, ездил я на нем 28,5 тысяч километров. И уже пришлось обратиться один раз в гарантию в официальный сервисный центр Volkswagen. Дело в том, что на 27,5 тысяч километров мне поменяли поршню. Дело в том, что автомобиль начал стучать на холодную, вернее, двигатель начал стучать на холодную. Дилер официально признал проблему. В течение одного дня мне перебрали весь двигатель. Ну, не весь двигатель, а то, что необходимо для того, чтобы заменить поршни. И приехав домой, проехав 75 километров, я услышал такой звук, который очень меня сейчас напрягает, и я думаю обращаться к дилеру снова. Проехал с таким двигателем уже на этой поршни 834 километра. Сейчас я запущу двигатель. Двигатель у меня уже прогретый, и уже сейчас слышен этот стук. Ну, вот такого плана. Ребят, кто знает, что стучит, отпишите, пожалуйста, в комментарии. Но я в любом случае поеду к дилеру уже скоро и буду требовать снова гарантийного ремонта. Потому что так автомобиль оставлять, я думаю, что нельзя. Всем спасибо. Пока.